Всем привет! Готовим чебуреки на пиве. Берем 2 яйца, щепотку соли, стакан пива 250 миллилитров и муки. 2 яйца взбили. Добавляем стакан 250 миллилитров пива, желательно живого. Щепотку соли добавим и муки. 3 стакана. Вот так мы вымешиваем тесто, чтобы оно не липло у нас к рукам. Сейчас его оставляем на 20 минут, чтобы оно у нас отдохнуло. Берем фарш, у нас свинина и говядина. Здесь лук. 3 головочки лука. Чтобы не резать его, мы попробуем блендере. Не сильно мы его в блендере, чтобы, ну, как нарезанный вот такой получается у нас. Это все в чебуреке. Сейчас добавим приправы, специи. Мы добавляем, я добавляю специи для шашлыка. Так, хмели-сунели. Солим. У нас фарш не соленый, посолим его. И добавим одно яйцо в фарш. Вымешаем. Наша начинка будет готова. Если фарш суховатый, можно добавить полстаканчика или чуть меньше воды. Еще сыплю кориандр молотый свой с огорода, который растет. Я его побольше добавляю. Ну вот, отдохнуло наше тесто. Мы сейчас его распределим. Части. Вот 10 частей. И вот с этих частей мы будем формировать наши чебуреки. Раскатаем их скалкой. Вот так раскатываем. На тоненькие, чтобы у нас чебурек получился тоненький. Примерно такой. Накладываем фаршик. Так, накрываем его. Так. И вот так прищипываем, защипываем. Той же вилкой можно так уголочки
сделать более резные. Делаем так же все подряд. Следующее. Это отдыхает у нас. Вот такая у нас сегодня погода за окном. Метель. Метель и метель. Снег идет. Посмотри, как окно замело. Вообще его замело. А тропинку там вообще замело. Там даже не пройти. Еще не выходили, не чистили. Кошечка наша сидит в окошко, смотрит, говорит, ой-ой-ой. У нас творит. Вот мы так раскатываем пластик, и вот из оставшихся так формируем 4 здесь, и мяско делим на 4 части, на 5, вернее, здесь вот 5 осталось, на 5 частей, чтобы хватило. Формируем вот так вот. Вот так жарится. Из этого теста у нас получилось 11 чебуреков. Вот вытащили 2 чебуречка. А эти жарят. Пузырчатый запах стоит. Аромат потрясающий. Испекли наши чебуреки. Тесто получилось очень тоненькое. Вкусные чебуреки получились. Готовьте на пиве чебуреки.